Алло. В этом смысле, здравствуйте. До свидания почти. Из цикла «Ироничные стихи. Притча о картошке». Я старая картошка, сорт второй. В земле сижу без света, без оконца. Побегом жизнь дала своей кожурой. Они взошли и рвутся к солнцу. Песок и перегной навоз, все это с влагой поглощая, они меня безжалостно сосут, стеснением ни капли не страдая. Наступит день, и зацветет ботва, и отцветет, пожухнет, опадая. Мой дом, что всех нас уместил едва, скопают поздним летом, доставая детей моих, которым я дала все, что сумела и смогла. Но жизнь детей куда как коротка, до ножика, кастрюли, кипятка, до сковородки адской жаркой. Наступит день, картошки след растает, в итоге все становится золой. Зародыш зреет, плодоносит, умирает, лишь миг прожив меж небом и землей. Спасибо.